Жила-была девочка. Она была добрая и веселая, но, к сожалению, она не знала, как нужно заботиться о природе, ведь ее этому никто не учил. Именно поэтому девочка часто мусорила и не заботилась об окружающей среде. Срывала цветы, не берегла бумагу. Прекрати, я больше не вынесу этого. Обратилась к девочке Земля. Меня зовут Земля. Я планета, на которой ты живешь. Я состою из морей, гор, океанов, рек и лесов. Здесь живет множество растений и животных. Я живу уже очень давно. И на моей поверхности было все необходимое для счастливой жизни. Но недавно на Земле среди животных и растений появился человек. Он стал рубить деревья, загрязнять природу. Появилось очень много мусора, а воздух и вода стали грязными. Стали умирать животные и растения. Если так пойдет и дальше, то скоро я погибну. Людям надо обо мне заботиться, ведь люди тоже живут здесь. И если погибнет Земля, погибнет все живое. Земля, но я не хочу, чтобы ты умирала. Как мне позаботиться о тебе? Очень просто. Каждый человек может сделать простые и полезные вещи. Не мусорить, не тратить воду впустую, экономить энергию, не рвать растения, не сжигать мусор, ведь дым от него очень ядовит. Не тратить много бумаги и не использовать полиэтиленовые пакеты. Теперь-то девочка поняла, каким образом она может исправить вред, нанесенный природе. Выбрасывать мусор в урну. Заботиться о деревьях, ведь они источник кислорода. Малышка научилась ухаживать за растениями в саду. А цветок, который она сорвала, поставила в вазу, чтобы он долгое время радовал глаз. Она отказалась от полиэтиленовых пакетов. Стала экономно использовать бумагу. Передвигаться на экологичном транспорте. Рассказала друзьям о нашей обязанности беречь планету. Если Земле будет хорошо, то и все вокруг будут счастливы. Берегите планету.